Вы видите чудеса? Да! Вы знаете, что Новый год, они всегда случаются, правильно? Да! И сейчас мы попробуем это доказать. Итак, все, что нужно сделать, это попробовать выбрать. По-моему, мы их И Напоследок еще два человека. Кто хорошо? Кто хорошо?

а мы вот берем маркет. Итак, берем и просто нарисуй собачьи. Смотрите. Вот говорим, сейчас на собачка у нас получилась. Да? Итак, что мы делаем? Мы берем эту собачку и просто вот так вот положим где-то в середину. Правильно? Вот сюда. Положим и хорошо. Итак, как мы назовем? Туди. Итак, скажите, Мам, и скажи, Тузик, ко мне. И Тузик, хорошая собачка, она уже есть. Делаем все дальше. Берем этого Тузика и ложим просто в середину, правильно? Это все не Тузик, так понимаю. Скажи еще раз. Позови его вот так. Вот Смотри. Взвем. И наш Тузик. Ну ничего, делаем еще раз. Берем вот этого кузика и ложим куда-то вот сюда. Ладно? Да? Сейчас, скажи так. И тузик опять сюда. Ну, Берем тузика, опять ложим вот сюда. Оп. И в середину, правильно? Скажи, подожди. И это не тузик. А знаешь почему? Потому что это мёртво пошли. Где же он? Где же он? Вот на их пропал. Ага, и вот тузик наш, правильно, да? Все, мы берем этого тузика и в середине, как всегда. А теперь позови. И тоже же у нас одна из бед. Вы видите, нарисую здесь еще одну собачку. Еще раз, вот здесь. Мы ложим собачку в середину. Кстати, как же... Взять, взять. Сложно быть ничего. Итак, ложим эту собачку в середину, сюда, да? Она не на середине, правильно? Как я понимаю, это все не ЖВ. Да? Да? Это не она. Итак, но ну а мы берем вот такую вот. Ложим папку вот сюда, перематываем. Но ну, как вы помните, да? Здесь еще есть и... есть здесь пусть Наши пальцы. Очень просто. так, вот, вот так, вот, вот так вот. Все. Итак, и просто перемотаем <связываем> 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 Мы уводим в сторону манты. <связываем> ага, там еще попробовал Сити. Ничего. Итак, как вы понимаете, здесь G видишь. Просто возьми вот так вот и пальчик подвижно. сюда. и положи крепки. Итак, как вы видите, ни тузика, ни жели здесь нету. А почему? Потому что жели, как хорошая собачка, она здесь.